Миндаль низкий, бобовник. Цветет весной самый первый. Такими ярко-розовыми, почти красными цветами. Весь куст довольно невысокий, такой компактный, но радует глаз по весне, когда еще ничего нет совершенно. Он как костер горит посреди участка. Вот осенью вот такие плоды у него. Вот в такой вот в шершавой, как войлочной такой. Там косточка. Косточку посадить осенью в землю, она 100% весной прорастет. Очень неприхотливое растение, очень морозостойкое. Украшение просто любого сада сибирского. То есть никакого укрытия ничего? Нет, нет, вот так вот все. Да. То есть скажите, что не надо укрывать, ничего не надо делать? Никакого укрытия, ничем он не обрезается, не пригибается. Очень морозоустойчивое растение, очень. То есть с ним никаких проблем, абсолютно. То есть это для самых ленивых садоводов, таких как я.